Мне кажется элементарная вещь, да, там полетать, но довольно часто бывает затупы, когда надо делать сразу. Несколько движений одновременно. Но это все просто до автоматизма отрабатывается. И, в принципе, есть абсолютно все, да. Оборудование, которое используется на боевых. БПЛА любых видов в последнее время активно развиваются, то дефицит пилотов наблюдается все время. Учебная программа длится около двух недель, но опять же, в зависимости от группы, то есть, если видим, что основная масса отстает, то мы каким-то критическим моментом проходимся дополнительно попавший сюда, открыл для себя что-то новое. Сначала боялся как-то посадить, поднять. Надо тренироваться, чтобы подъехать уже и на боевые, уже подготовленными, никого не подставить, и как бы провести нормальную разведку или сопроводить нормальную группу. Сейчас будем подпрацовывать погрузку и разгрузку оператора БПЛА и различные позиции. Кажуть, один в полі не воїн. Перший пілот і другий пілот. Угу. Один одного доповнюють. Від цієї злагодженої взаємодії залежить багато що. Я оператор БПЛА, але наразі вдосконалюю свою бойову підготовку, щоб при контакті з ворогом надати йому гідну відсіч. основное это желание. Но, конечно, в приоритете молодые, люди с какой-то технической базой, но, в принципе, готовы видеть любых и поднимали, и обучали людей с абсолютно разными гражданскими профессиями. Поэтому через рекрутинг, сайт, телеграм-бот подавайте заявочки, все готовы забрать. У нас у всех разные профессии были. Здесь сейчас все пытаемся достичь победы. Враг пришел сидеть дома. Сейчас у нас начинается стадия ночных учений. Вот, по факту ночные полеты всегда были и остаются одной из самых сложных частей именно в пилотировании, потому что искаженная картинка, ориентируешься на какие-то тепловые сигнатуры, которые не всегда э, ярко выражены. И исходя уже из этих данных, пытаться ориентироваться и находить это место на карте. За полгода через школу прошло больше там, 300 человек. Тех, кто хотел, осваивали абсолютно в нормальном ритме, вот, давали результаты. На самом деле, вот кто хочет, то получится, какая бы у него база ни была.